Дружная семья. Мама, папа, я и еще три сестренки. Дружная семья. Папа, мама, я и еще три сестренки. Жила-была семья кошек. Мама, папа и три сестренки. Как-то раз они пошли погулять всей семьей. Они любили это делать и встретили по дороге подружку. Ах, какие солнечные лучики! Давайте с ними играть! И будем их ловить! Они такие красивые! Они поиграли с солнечными лучиками, а потом пошли домой. Они пошли домой и сказали: какой у нас красивый сад, весь серебристый. Как хороша эта жизнь. А дом у них был такой хороший, они обожали свой дом. Когда они пошли спать, мама им спела колыбельную. Они заснули. А утром они пошли к морю купаться. Какая красота! И даже радуга на небе. Какие волны большие. Потом становятся маленькими. И они нырнули и нашли подводную лодку. И поплылись на подводной лодке купаться. Давай возьмем свое солнце. И они сорвали солнце с неба. И у них было свое солнце. А потом, когда они приплыли в подводный мир, они начали жить в подводном мире и приплывали в гости на сушу. Вот и делала Даша кожу. Я посвящаю свой мультик своей семье.